Эй, как? Торопился к вам сюда. Всех вас с Новым годом поздравить, всем здоровья пожелать. А вы ждали Дедушку Мороза? Да! Вот мы... И, наверное, Дедушка Мороз, они для тебя приготовили стихотворение красивое. Да. И за это вы получите хорошие подарочки, детки. Привет. Привет, Катя. Я веселый колобок, у меня румяный бок. На сметане я мешок, на окошке я стужок. И сегодня к вам, ребята, я на елку приглашен. Потопите он катися к нам на елку торопись. Булку самой елки посвящается с волком. Здравствуй, славный колобок! Ты куда спешишь, дружок? Торопился в детский сад, скоро елку, ребят. Я с утра совсем не ел, вот теперь сейчас я и съем. Что ты вот не спешишь, тут нас в гости малыши. Приходи сегодня к детям, Новый год мы вместе встретим. Ну, спасибо, очень рад, я приду на елку в сад. Покатился колобок снова по дороге, по настоящему колобку миской с дороги. Здравствуй, славный колобок, ты куда спешишь, дружок? Тороплюсь я в детский сад, скоро елку, ребят. Я с утра совсем не ел, вот теперь я сейчас и съем. Я вижу, что, друзья, съесть меня никак нельзя. Приходи сегодня к детям, Новый год мы вместе встретим. Обязательно приду, с вами вместе я спою. Дальше колобок помчался, с новой веткой повстречался. Милый колобок, что ты делаешь? Болит волки и медведи, я тебя от них спасу. Я иду на елку к детям, Новый год мы вместе встретим. Ты меня возьми с собой, буду я дружить с тобой. Ладно, белочка, пойдем вместе мы друзей найдем. Покатился колобок дальше, видит плывет в лесу милый зайчат. Торопимся в детский сад, скоро елку, ребят, идем Новый год мы вместе встретим. Ура, мы зайчишек не забыли, нас на елку пригласили, будем вместе мы играть, песни петь и танцевать. Я сейчас нас всех поймаю, кости вам переломаю, о, какие зайцы здесь, может мне любого съесть. У тебя-то я косой и возьму себе домой. Папа, зайца, пусти, мы в гости с ним должны идти. Вы меня, Розия, простите, вот ваш зайка, возьмите. Что же можно и просить? Будем вместе дружить. А теперь, друзья, вперед, только же с нас гости ждут.
узкие, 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 вот такие узкие скважины елочки, высокие, низкие, узкие, широкие, узкие, высокие, низкие, узкие, высокие, широкие. Молодцы какие, молодцы. О, а посмотрите, ребята, а кто же это к нам на праздник-то пришел? Это пришли вот такие разбойники. Да, разбойники, выходите в середину. А все остальные давайте в сторонку отойдем. Thank you.
головою покачали, по плечам похлопали и чуть-чуть потопали.